прощальное. Расплавленным небом сжигаются плечи, спекаются губы и взгляды, и речи запутались в неводе тени резной, зной. Вагонных горбов караванная связка томится и скалится в воздухе вязком, кляня этот выжженный город и край, знай, что скоро от этой каленой кликуши по рельсам надвое в споротой суше рванет за твоим по дороге домой мой поезд, ныряя в дождливую вечность осеннего мокрого золота встречи, где станут сбываться теплы и ясны сны. Стихотворение «Калитка» — это я крымский цикл, ну, в общем, у меня дом там остался. Крымский цикл — очень старое стихотворение. Между двумя состояниями где-то 45 лет разница. В дрожащем от зноя расплавленном воздухе юга, разъятом на доли ленивым куриным квахтанием, витает древесный настой и янтарные слезинки на пахнущей остро, пока еще новой калитке. У этой калитки в линялом чудном сарафане босая, с разбитой коленкой, облупленным носом, с просоленным морем смешной золотистой косицей, на солнце смотрю сквозь созревшую гроздь винограда. Это первое, скажем так, детское стихотворение, когда меня только привезли в Крым на жительство. Ну и через 45 лет. Давно уже за полночь, только не имется, не спится. Крадусь мимо окон ослепших, обветшалой калитки, где вилкой сухих тополей лунный ломтик наколот, и звездные крошки на пальцах дряхлеющие груши. Там ночь выставляет дозоры из снов и видений. Там лентой тумана стреножены чуткие сосны. Там ухает вещая птица и щелкает хищно. Да мечется эхо в ущелье ночным перелаем. Вот такие грустные стихи.